Господь, время пришло, чтобы слушать Твое Слово. Проговори нам, Иисус. Аминь. Я продолжаю ту проповедь, которую я начал в прошлое воскресенье. Ты воин Христов. Воины Христа. Второе послание Тимофею, 2 глава, с 3 стиха по 5 стихи. Дорогие мои, пока вы будете слышать Слово, Бог будет продолжать двигаться. Поэтому слушайте Слово внимательно. Если вы хотите открывать свою Библию, открывайте потихонечку. Не мешайте другому и просто слушайте и впитывайте в себе Слово Божье. Пока мы будем слушать Слово, Бог будет исцелять людей. И если у вас шея болит, вы будете слушать Слово, и Бог будет исцелять вас. Если у вас также болит левое счастье, лицо, Бог будет прикасаться к вам, и другие вещи Бог будет делать, пока мы будем слушать Его Слово. Почему? На основании Псалма 119, что Он послал Его Слово и исцелил все их. Аминь. Когда Бог посылает Его Слово освобождает, исцеляет, а также если у вас опухоли в зале, Бог будет продолжать исцелить вас и даже оперировать вашу опухоль, пока вы будете там. Конечно, без ножей. 3 стиха по 5. Итак, переноси страдания, как добрый воин Иисуса Христа. Никакой воин не связывает себя делами житейскими, чтобы угодить военачальнику. Если же то и подвязается, не увенчивается, если незаконно будет подвязаться. Библия говорит, итак, переноси страдания, как добрый воин Иисуса Христа. Мы воины для Иисуса. Это факт, это доказанный факт. Мы воины для Иисуса. Если вы спасены, если Дух Святой живет в вас, хотите вы это или нет, вы воины. Но против кого же мы воюем? Мы это рассмотрели в прошлый раз, в прошлое воскресенье. Против кого мы сражаем? Я сказал вам, что у нас есть 3 врага. Аминь. Что, конечно, мы воюем, но мы не воюем против людей. Библия говорит, что мы имеем только один долг перед людьми. Это долг любить людей. Наши отношения, все наши отношения, как христиане, которые касаются других людей, это должно быть на основании любви. Что мы имеем долг. Это долг перед каждым человеком. Любить каждого человека. Может быть, он ненавидит нас, но мы его любим. Может быть, он поносит нам, говорит гадости в отношении нас, но мы его любим. Может быть, он убивает нас, но мы должны ему одно — любовь. Поэтому поймите это, не важно, кто выступает против вас, кто против вас или кто за вас, не важно, что человек делает для вас, мы не воюем против людей. Мы любим людей. Мы спасаем людей. Мы избавляем, мы помогаем людям. Вы понимаете? Мы сказали, что первый враг, который у нас есть, это самый простой враг. Это самый, легкий враг, самый легко побеждаемый враг. И уже побежден вообще враг, который у нас есть. Воин, если мы воины, и мы сражаем, должна быть кто-то против чего мы сражаемся. Первый мы говорили на основании первого послания Петра, 5 глава, 8 стих. Библия говорит там, бодрствуйте, трезвитесь, ибо ваш враг, дьявол, ходит, как рыкающий лев, ища кого поглотить. Поэтому наш первый враг это кто? Дьявол. Мы это рассмотрели в прошлый раз, и я сказал вам, что у вас не должна быть проблема с дьяволом.
Вы слушаете меня? У вас не должно быть проблема с дьяволом. Дьявол — это самый простой, просто легко побеждаемый враг для христианина. Для людей в мире или миру, дьявол — это вообще целая головная боль для них. Но для тебя и для меня, потому что мы во Христе Иисусе, и мы знаем, 1 Иоанна 4:4, что больше того, кто в нас, больше тот, кто в нас, того, кто в мире. Так? Иисус живет в нас, и если Иисус в нас, мы знаем, что никакой враг нам не страшен. Особенно дьявол. Мы рассмотрели тогда, что дьявол полностью побежден, правда? Мы рассмотрели на основании Библии, Слова Божьего, что он побежден. Поэтому Библия говорит, что в этом послании Петра, 5 глава, 8 стих, что он всего лишь как рыкающий лев. Он не рыкающий лев. Он всего лишь как. Он выступает как. Он хочет, что это значит, что он как рыкающий лев. Он хочет напугать вас. Просто, шуметь и дать вам вид, как будто он еще силен, вы понимаете? И как будто он еще может вам что-то делать или повредить. Но для человека, кто имеет откровение с неба, аллилуйя, для человека, кому открыто Слово Божие, для человека, кто одет поясом истины. Библия говорит нам, что познаете истину, и истина сделает вас свободными. Истина говорит, Колоссянам 2:15, что ибо он отнял от сатаны, Иисус отнял от сатаны силы и подвел ему позор. Мы это смотрели, это истина. Поэтому, когда дьявол приходит и рыкает, пустой звук. Привет. Ты теперь звук. Пойми. Там же написано, что отняли все силы. Так что, на от меня, вон отсюда. И он повинуется, потому что вы знаете истину. Аминь. Короче, для верующего, потому что мы, благодаря тому, что мы имеем истину, и мы имеем знание истины, и потому что мы посажены во Христе, мы знаем, что мы не одни, Иисус победил его, и этот Иисус, который победил его, в нас живет, мы знаем, что дьявол нам не страшен. Поэтому не присоединяйтесь с теми верующими, которые пугаются дьявола. О, не говори слишком много о сатане. О, нельзя говорить о дьяволе. О, а то, не дай Бог. Нет, не надо, конечно, говорить о сатане, потому что у меня нет такого дела с ним. У нас только de которые делают с Иисусом, с дьяволом. Это просто его, это самое. Короче, мы дойдем до этого. Там написано, что он как рыкающий лев, он только шумит. Аминь. Он только шумит. И мы это знаем, слава Богу. И Библия также там говорит, как рыкающий лев, ища кого поглотить. Поймите себе это слово и отметьте себе это слово ища. Ища кого поглотить. Ищет кого поглотить. Что это значит? Братья и сестры, это значит, дьявол не способен всех поглотить подряд. Слушайте меня? Он не в состоянии бороться против всех подряд. Он не в состоянии всех людей побеждать. Он не в состоянии верующих победить. Поэтому написано, что он ищет. Только он ищет, кого он сможет победить. Только какие-то категории людей он сможет победить. Именно тот категории людей, которые не знают истину. А сатана еще он поражен. Вы знаете? Вы понимаете? То он ищет именно таких людей. Когда, допустим, если дьявол войдет в этот зал сегодня, он начнет искать, во-первых, кто не во Христе Иисусе, кто не покрыт кровью, кто не спасен. Как только что он находит, он поглощает. Он видит, что все спасены, и он начинает искать, кто не знает свою власть во Христе Иисусе. Кто не знает свою власть, кто не знает истину. Он находит такие слабенькие, которые говорят, которые не воин на самом деле. И он приходит к ним и бьет их.
Поэтому вы должны быть как воины, быть вооружены и полностью одеты. Вы слушаете? И самое первое оружие – это истина против сатаны. Просто быть одеты в пояс истины. Вы знаете истину ваше положение с Богом. Вы знаете истину, что вы дитё Божие. Вы знаете истину о том, что Иисус живет в вас. Вы знаете истину о том, что дьявол побежден. Поэтому напишите, если вы пишете. У нас остается только некоторые дела с сатаной. Братья и сестры, твое дело с сатаной заключается в нескольких вещей. Во-первых, не умолять сатаны, не поклоняться сатане, не страшиться от сатаны, не убегать или убежать от него. Твое дело с сатаной это, во-первых, номер один, в том, чтобы наступать на него. Евангелие от Луки 10:19. Сие даю вам силу наступать на змей и на скорпионов, и на всю вражью силу, и ничто не повредит вам. Братья и сестры, даже если вы сами слабый член этой церкви, вы можете наступать на сатану и на всю вражью силу без проблем и без вреда. Потому что в конце там некоторые боятся сражаться с дьяволом, они говорят: о, я слышу, моя подруга молилась за раковые больного человека, а потом все симптомы перешло к нему. Я боюсь связаться с дьяволом, чтобы все симптомы пришли ко мне. Вы знаете, почему все симптомы перешли к этому человеку? Потому что он не знает истину. Истина говорит: даю вам власть наступать на змей, на скорпионов и на всю вражью силу. И что? И ничто не повредит вам. На тебе истина, которую этот человек не знал. Если бы он знал, что ничто не повредит, как только что он начинает чувствовать эти симптомы, он говорит: ты что? А ты не знаешь, кому ты пришел? Послушай, здесь написано, разбуди маму, что ничто не повредит нам. Ничто не повредит вам. Поэтому надо это сказать симптомам, надо это сказать сатане. Эти симптомы мне не принадлежат, потому что написано: и ничто не повредит. Вреда не принадлежит мне. Я наступаю. Поэтому твое дело сатаной это наступать на него. Ваше дело, если вы веруете сатаной, это наступить ему на голову. И вы имеете право на это. Есть разные проповедники, вы знаете, которые не знают истину, которые ходят повсюду сейчас и говорят, допустим, они хотят изгонять бесов из вас, из верующих. Приходят в церковь. Мы хотим изгонять бесов из верующих. Это нонсенс. Во-первых, верующий не может быть одержимый. Во-вторых, верующий может пропустить дьявола и бесов, чтобы его угнетать. Так. То верующий может открыть дверь для дьявола, если он верующий. Но вам не надо, чтобы кто-то изгонял эти бесов от вас. Потому что они одержимы ими, во-первых. Они могут просто подавлять вас и так далее. А что вам нужно делать с дьяволом? Не разрешить ему подавлять вас. Библия говорит, что вы будете над, а не под. Библия говорит, вы должны наступать на сатана. Это значит, он должен быть под вами, а не над вами. Какое он право имеет, чтобы быть здесь, или здесь, или здесь, или здесь? Когда я должен наступать, вот он должен быть. Если ты замечаешь, что дьявол подходит к тебе, поставь его на место. Вы слышите меня? Просто поставь его на место. Я видел однажды проповедник, который проповедует в церкви, и говорит, что я вам докажу, что есть верующие, у верующих есть бесы. Почему? Потому что есть верующие, которые раздражаются. Есть верующие, у кого есть похоть. Есть верующие, у кого есть разные вещи, анонизм. Верующие, у кого есть разные вещи, что он говорит, блуд или прелюбодеяние, гнев. И говорит, теперь я буду молиться за освобождение. Поднимите ваши руки.
Люди поднимали свои руки. Anyway, я пример рассказываю. Поднимите ваши руки. Те поднимали свои руки. Откройте ваш рот. Представляете, представляете? Выдыхайте. Выдыхайте. И когда люди начнут, он начинает изгонять бесов. Бес выходит с одного, влезет в другого. И кошмары начали происходить в зале. И люди начали падать туда-сюда. Дорогие мои, если вы попадете на подобное собрание или конференцию, ему самому надо освобождение. Вам надо уйти отсюда. Какой бы он ни был. Допустим, тот проповедник говорил это, что он освобождал людей от гнева и так далее. А потом он рассказывает, когда он был в больнице. Он говорит, он рассказывает ситуацию там, какой-то неверующего привезли, тот начал говорить, ну, как неверующий поступает? А он говорит, я был полный гневом. Я полным гневом, я раздражался. Я говорю, ты же только что изгонял беса раздражения и гнева. Чего у тебя они есть? И он раздражается сам, он гневается сам, а он изгоняет у чужих. Беса раздражения и гнева. Знаете почему? Потому что никак ты не изгонишь гнев. Никак ты не изгонишь раздражение. Никак ты не изгонишь дела плоти. Потому что плоть всегда с тобой. Это тебе надо распинуть плоть и дисциплинировать плоть. Не изгонять плоть. Не возможно, дорогой. Алло? Поэтому, если у тебя есть проблема с плотью, у меня тоже есть. У всех есть проблема с плотью. Но поэтому мы должны дисциплинировать. И у Павла была проблема с плотью. Он говорит, я усмиряю себя. И порабощаю свою плоть. Вот то, что нужно делать с плотью. Они изгоняют бесконечно. И на второй день тот проповедник не знал, что только что вчера изгоняли бесов. Другой проповедник приехал. И говорит, я тоже буду освобождать. Он не знал, что вчера было то же самое. И он начал все, кто вышел вчера, все, кто вышли вчера, кто был освобожден вчера, опять пришли впереди. Когда они уже успели накоплять все это обратно. Потому что без учения, люди не обучены, люди без знания находят, люди без истины. 10 раз за служение освобождают. Потому что никуда не денется твою плоть. Ты должен что-то другое делать с плотью. Короче, дьявол, это не твое самое большое проблема. Ты можешь ставить дьявол на место. Первое дело, что ты можешь иметь с дьяволом, это наступать на него. И на его силу. Второе дело, которое у тебя есть с дьяволом, это связать его и его дела. Ты имеешь право связывать и рассвязывать. И Библия говорит нам об этом в Евангелии от Матфея, 18 глава, 16 по 20 стихи. Ты можешь видеть там, когда Бог говорит, что Он дает нам силу связать. Поэтому, если дьявол приходит на твой путь, и тебе не нравится то, что он делает, просто возьми его за шею и дай ему по-хорошенькому. Дьявол, ну пойми. Просто свяжи его и разбирайся с ним. Аллилуйя. Амин. Это второе дело, которое у тебя может быть с дьяволом. Третье дело, которое у тебя должно быть с дьяволом. Это согласно Якова 4:7. Библия говорит там, противостаньте дьяволу, и он убежит от вас. Противостаньте дьяволу, и он убежит от вас. Братья и сестры, третье дело, которое у вас может быть сатаной, это противостать ему. Библия говорит, когда ты противостоишь дьяволу, что он делает? Он убегает от тебя. Противостаньте дьяволу, и он убежит от вас. Поэтому не кланяйся дьяволу, не умоляй дьяволу. Сегодня утром у нас было свидетельство такое. Когда ты говоришь собаке, иди домой.
Păi idee. Omul trebuie la barat. Omul trebuie budet, lascat, vlubleața. No, iese te scai, nu, ca munte va rozas. Vana suda. On bijis, costum pod nagave iro. Amen. Adam takte dość na brasza z diabolom. Nie szuci z diabolom. Vos mi vos ache, i daje mo aroshinda. Liso disko karazon payot. Amen. Faz protiv asta diavolo, nastupaj, svezaj. Не шути с дьяволом. Разбирайся с ним, как должно. Воспри имя Иисуса. Библия говорит, что у нас есть оружие, и наше оружие не плоские. И первое из них это имя Иисуса. Именем Иисуса дьявол я связываю тебя, когда ты говоришь именем Иисуса, он отступает, он повинуется. Это первое оружие. Второе оружие — кровь Иисуса. Когда ты прививаешь кровь Иисуса, он знает, что путем этой крови он потерпит поражение. Кровь Иисуса — это второе оружие, которое мы используем. Третье оружие, которое мы используем, это Словом Божьим. Наш меч духовный. Аминь. Ты можешь цитировать Слово. И те слова, которые мы уже цитировали, и победили не только дьявола, но и все остальные дела плоти. А также ты можешь использовать Духа Святого, дар Духа Святого, и связать дьявола, и разрушить его дело. Не связать через Духа Святого, но ты можешь просто молиться на Духа, и Дух Святой будет ходатайствовать за тебя. Аминь. Но если связать дьявола, если сражаться с дьяволом, ты можешь это делать только на своем языке, на русском, когда ты хочешь его связать. Потому что когда ты говоришь на новом языке, он не понимает. Ты понял, да? Ты должен говорить по-русски, чтобы он понял, что ты хочешь сказать. И я применяю Слово Божье, и кровь Иисуса, и именем Иисуса. Аминь. Аллилуйя. Давайте будем практиковаться. Определите себе, какая у вас проблема. Определите себе свою, в чем вы хотите справляться с дьяволом. Или справиться с ним. Где вы хотите его побить хорошенько. Может быть, в жизни вашей дочери, или вашего сына, вашей семьи, или у вас на работе. Возьмите его за шею и дайте ему прямо в лицо. Что во имя Иисуса я тебя повелеваю, помните, вы имеете право наступать на него, вы имеете право связать его, и вы имеете право, что еще делать, противостать его. И он не имеет выбора, он просто убежит. Поэтому встаньте, я это сделаем. Не шутите с дьяволом, вам не надо молиться еле-еле, просто кричите ему на с властью молитесь. Дьявол во имя Иисуса, я разрушаю тебя, моя жизнь, с властью молитесь. Властью молитесь, разрушайте, наступите, свяжитесь его. Дьявол, именем Иисуса, мы связываем твои дела, мы связываем твои действия, нашей жизни во имя Иисуса Христа. Мы противостоим тебе, дьяволу, ты должен убежать, убегай отсюда. We resist you, Satan. We resist you, Satan. We resist your work, your endeavors against our church. We destroy your activities in Jesus' name. In our lives, in our ministry, in our church, we come against you. We bind you. Дай ему по-хорошему, хорошенько, дай ему. Аминь. Так что не умоляйте его, дайте ему как стоит, как следует, присядьте. Сатана, кровь Иисуса против тебя. И воздадим Богу всю нашу хвалу. Аллилуйя. Аминь.
Well, давайте пойдем дальше. Мы уже разбирались это прошлой неделе. Я просто вам делаю суммире, под заключение. Теперь следующий враг. Это более серьезный, чем сатана. Помните? Сатана уже побежден. Поэтому настоящий враг, с кем мы воюем? Их два. Библия говорит, что мы воины Христа. Если ты воин, ты не воюешь против людей, ты не воюешь против сатаны, потому что он уже побежден, ты просто его, ты просто разбираешься с ним. Вот. Но есть что против чего ты воюешь на самом деле, который более серьезный, чем сатана. И дьяволу уже удалось обмануть слишком много христиан в церквях, пасторах, что их война против сатаны. И они начнут бороться против сатаны, когда вообще не стоит бороться с ним. А ту вещь, против чего они должны были бороться, они сдают сатану. 2 Тимофею 2:4. Никакой воин не связывает себя делами житейскими, чтобы угодить военачальнику. Следующий враг, который более серьезный, чем сатана, это мир. Мир. Дела житейские. Мир. Суета. Мир. Мир, в котором мы живем. Это более серьезный враг, чем сатана. Мир, когда вы живете в миру, и вам хочется жить как люди в миру, у вас больше проблем, чем сатаной. У вас огромные неприятности. Если вам хочется жить, поступать как люди в миру, дружить с миром, то вы себе создаете массу проблем. Посмотрите на этот стих. Библия говорит нам, что если воин дружит или связывается с миром, что он связывает себя. Аминь. Если воин Христов имеет дело с миром, то он связывает себя. И представляете себе, если воин связал себя, как он будет сражаться? Как он будет воевать? Он связал свои руки, связал свои ноги, то он уже побежденный, правда? Любой враг может просто потолкнуть его, и он просто падает, без сражения. Вот что значит дружба с миром сим. Дружба с веком сим. Вы связываете себя, вы ликвидируете себя в духовном мире. Вы разоружаете себя в духовном мире, когда вы имеете дела с миром, когда вы дружите с миром. Доказательство этого. Есть ли здесь люди, которые когда-то покаялись, и вы отошли, благодаря или из-за друзей в миру, или из-за вещей, мирских вещей? Есть ли такие люди? Вы первый раз покаялись и отошли. Потому что что-то в миру вам еще хочется угодить. Еще раз подумайте. Видите, сколько людей. Это не сатана вас отвел, а мир. Либо не хотите расстаться с чем-то, либо, друзья, либо родственники, они говорят, диктуют свою музыку. И вам не хочется расстаться с этим миром. Вот, мир украдывает Божьего. Алло, не разговаривай. Мир украдывает больше у вас, чем сатана украдывает у вас. Вы понимаете? Когда вы одной ногой в церкви и второй ногой в миру, ой-ой-ой-ой. Вы просто уже побежденный воин. Вы можете изгонять дьявола как вам угодно. Но он уже вас ловил. Вы ловили себя для его добычи. Давайте посмотрим Иаков 4:4. Послание Иакова 4:4. Очень серьезный враг — мир. Алло? Повторите за мной, пожалуйста. Я воин Христов. Я призван воевать. Не против людей,
Ni protiv tioše i svekrov. Ni protiv muža ili žene. Ja preždesivo vajuju protiv pohoti mirasivo. Ja vajuju protiv želanje mirasivo. Ja освобождаю себя от влияния мира сего. Я не поддаюсь контролю мира сего. Как воин, мы призваны именно таким образом сражать. Не сражать против людей, а сражать против течения мира сего. Чтобы мир этого вас не увел с течением. Не знаете? То я держу себя, что нет, я стою, поэтому ты воин. Не с сатаной сражаться, с сатаной, ладно, с ним он уже побежден. Но ты призван воевать с этим миром, который окружает тебя, говорит, нет, люди так поступают миру, но я не такой. Иисус молился, Евангелие от Иоанна 17. Мы вернемся, не закройте, пожалуйста, Иаков. Мы вернемся к Иакову. Иисус молился и говорит, что я не молюсь о том, чтобы взять их от мира, но молюсь, чтобы защитить их, чтобы они победили мир. Братья и сестры, Иисус не молится, чтобы ты был взят от мира. Иисус не молится, чтобы Бог собрал нас. Но Он говорит, что пускай они будут в миру, но потому что Он знает, что вне от мира, и сохрани их в этом мире. Ты должен сохранить себе. Вот это сражение, сохранить себе. Эти битвы, сохранить себе. Это твоя битва. Первая битва, как христианин. Не быть оскверненным от мира сего. Давайте посмотрим Иаков 4:4. Прелюбодей и прелюбодейцы. Не знаете ли вы, что дружба с миром есть вражда против Бога? Слушайте меня. Дружба с миром есть вражда против Бога. Ты любишь поступать, как твои друзья в миру? Ты любишь делать некоторые вещи, которые люди делают, смотреть телевизор с утра до вечера? Ты любишь говорить, как они говорят? Ты любишь кушать, как они кушают, без перерыва, без поста, без ничего, без воздержания? Дружба с миром. Вражда против Бога. Итак, кто хочет быть другом миру, хочет дружиться с миром, тот становится врагом Богу. Врагом Богу. Автоматически. Автоматически. Хочет дружиться с миром, все, закончишь. Ты конченый человек. Полностью. Поэтому твоя битва, твое сражение, не то, что дьявол, это дьявол не помешал, без попутали, как вы говорите. Без попутал. Не забудь о без, какой без попутал. Ты сам себя связал. Потому что никто, связываясь с миром, не может угодить военачальнику. Ты связывай себя рукой и ногой. Дьявол просто приходит, толкает голову, обещен. Братья и сестры, мы верующие. Библия говорит, что будучи верующими, наше стремление, наш взор должно быть устремлено на горное, на небесное. Братья и сестры, это бедный верующий, кто не знает. Это бедный верующий, кто расслабляется здесь на земле. Кто строит себе уюты вокруг себя, виллы и так далее. Да, можно иметь виллы, жить хорошо, но пускай твое сердце не был виллы. Можно иметь Мерседес и тогда жить хорошо, но когда ты начнешь расслабляться и иметь надежду там, ты все. Верующий должен знать, что этот мир не его дом. Это не наш дом. Мы должны жить вот так здесь на земле. На пальцах ног. Очень легко. Чтобы любое время ты мог быть восхищен на небо.
Готовы покидать этот мир. Такой должна быть твоя жизнь здесь на земле. Ты должен вот так висеть. Не расслабляться. Не толстеть здесь на земле. Я не имею в виду физически. Братья, сестры, это бедные христиане. Кто делает этот мир, эта земля его домом. У нас есть более прекрасный дом, дорогие мои. У нас есть небесная обитель. Но в конце концов, Иисус сказал, в Евангелии от Иоанна 14 глава, я пошел приготовить вам место, чтобы там, где я, чтобы вы могли тоже там быть. Неужели Иисус пошел приготовить тебе место, и ты туда не попадешь? Не веди себя. Смотри на тот дом, который он пошел готовить тебе. Не расслабься в этом жалком, бедном, нищем мире. Не веди себя слишком разбавленно. Разбалованным здесь. Не разбалывай себя вещами мира сего. Живи легенько, смотря, невзирая на начальника и совершителя нашей веры. Не позволяй миру это тяготеть себя и положить груз на тебя. Освободи себя от всякой связь, но все то, что может тебя держать с этим миром. Порвай всякое отношение, которое тебя может держать здесь на земле. И устремись туда выше. Колоссянам 3 глава говорит нам, что если мы воскресли со Христом, то мы там, на небе с Ним. И если мы там, то мы должны смотреть только и помышлять только о горном. Братья и сестры, давайте будем честны с самими собой. Ваши основные помышления – это о чем? Об Иисусе? О небесном? Или о чем-то здесь, на земле? О суетном? Вам не надо мне ответить. Ответь себе самому. Твое основное помышление. Библия говорит, что наши помышления должны быть о горном. Твои помышления, они о горном или о земном? У нас еще есть шанс, дорогие, оторваться. Это не значит уйти в это самое монастырь и уединяться и стать монашкой. Нет. Это значит быть здесь на земле, но не быть здесь в своем сердце. Не просто делай все то, что делаешь, но пускай твое сердце, твое стремление всегда было на Иисусе, на небесное. Что ты имеешь здесь на земле, который ты ценишь так высоко? Дети? Библия говорит нам, что мир и все то, что в мире этом, включая твоих детей, пройдут, если они без Бога. Ты разлучишься с ними навечно. Что ты хочешь? Что ты дорожишь здесь на земле? Мужчины и женщины? Мир и все то, что в мире пройдут. Что ты дорожишь здесь на земле? Деньги, работа, квартира, машины? Мир и все то, что в ней пройдет. Первое послание Иоанна, 2 глава. После Иакова там дальше. 1 Иоанна, 2 глава, с 15 стиха. 1 Иоанна, 2 глава, с 15 стиха. Смотрите свою Библию. 1 Иоанна, 2:15. Библия говорит здесь, открывайте просто, если вы не нашли, посмотрите у соседа. 15 стиха. Не любите мира, ни того, что в мире. Кто любит мир, в том нет любви Отца. Не любите мира, ни того, что в мире. Кто любит мир, в том нет любви
Отца. Ибо все, что в мире, похоть плоти, похоть очей и гордость житейская, не есть от Отца, но от мира этого. И мир проходит, и похоть его, а исполняющий волю Божию пребывает вовек. Забейте себе это, ибо все то, что в мире, все, что в мире пройдет, проходит, и все то, что в мире. Братья и сестры, если все проходит, зачем вкладывать себе Иисус его в себя, свою жизнь в него? Потому что ты все равно лишишь этого всего. Ты потеряешь это. И тебя будет жалко тогда. Лучше сейчас повиноваться истине. Однако, братья, есть одно, что не проходит. Библия говорит, исполняющий волю Божию, аламатон томашката. И исполняющий волю Божию пребывает вовек. Есть люди сегодня, которые теряют это всего, потому что они любят своих родственников, или своих детей, или своих мужей, или кого-то. Но если он неверующий, дорогой, один день придет, на мир пройдет, и все то, что в нем, включая твои родственники, и твои детей, любимые, если они без Бога, то все пройдет. Но если ты вкладываешь себя в Бога, и ты приведешь их к Богу, они станут верующими. И Божие пребудет вовек. Если у тебя есть деньги сейчас, ты стараешься на деньги здесь на земле, это пройдет, и все то, что в мире. Но если твои деньги будут вкладены, куда? На небо, на дела Божьи. Знаете, не только человек не пройдет, и ваши деньги даже не пройдет. Я вам могу дать доказательства. Потому что вы накопляете себе, свои деньги, свое богатство, сокровище небесное. А вы, если вы накопили небесное сокровище, вы не потеряли, вы найдете его там. Только то, что мы использовали на Бога, на Божье дело, пребывает вовек. Только те деньги, которые мы тратили на Бога, пребывают вовек. Только те силы, которые мы тратили на Бога, идет на наш счет. Только на них мы получим дивиденды. Зачем тогда тратить все в миру, если все пройдет с миром? Дорогие, давайте у нас произойдет переоценка вещей. Пользу небесную. Многие из вас уже тратили половину вашей жизни уже в миру. Но остальная половина там можно еще успеть на Бога тратить. Братья и сестры, ну серьезно. Да поможет нам Бог. Аминь. Ибо все то, что в мире, похоть очей, гордость житейская, похоть плоти, проходит. Не стоит дорожить ничего здесь на земле. Не стоит. Да, мы молимся, чтобы Бог поднимал миллионеров в нашей церкви, и Он поднимет это. Я увижу это своими глазами. Да, нам не нужны миллионеры, которые будут ценить деньги, чем Царство Божие. Поэтому, когда Бог тебя поднимет, смотри, плевай на деньги. Смотри легенько на деньги. Не обращай слишком много внимания. Не посей твое сердце там. Пускай твое сердце будет утверждено на Сионе. Но вражда, дружба с миром, вражда с Богом. Поэтому мы войны. Иисус вооружил нас. Иисус научил нас, чтобы мы могли сказать нет миру и похоти мира сего. Чтобы мы могли сказать мир не воевать на самом деле. Не воевать против людей в миру, не воевать против человека, но говорит нет миру, воевать против мира и этой системы. Потому что мы знаем, что эта система под господством сатаны. Князя, господствующего под небес.
Когда Бог тебя начинает благословить, когда ты начинаешь роскошно жить, когда ты начинаешь смотри и не расслабляйся. Поэтому очень часто Бог допускает испытания в нашей жизни. Поэтому Бог очень часто не решает твои проблемы, потому что Он знает, если Он уберет эту проблему, ты все, станешь расслабленным. И ты пойдешь в течение мира сего, а Бог не может тебя потерять. Ты дороже, чем что-нибудь еще для Него. Поэтому лучше, чтобы ты имел эту проблему, но оставаться крепким с Господом, жаждущим Богом, чем не иметь проблему и плеваться с миром сего. Перестать быть армией, перестать вооружаться. Но мы не перестать сражаться. Мы не имеем права перестать сражаться, потому что позапрошлый четверг мы считали и мы изучали, что мы призваны к сражению. Мы люди призваны к сражению. Если вас не было четверг, тот прошлый четверг, возьмите эту кассету. Мы призваны к сражению. Ты бы призван сражаться. Потому что когда мы перестанем сражаться с миром, с этим нашим желанием, с нашей гордостью, нашей похотью, тогда все мы уподобляемся миру. Как обстоит твое дело? Твоя борьба с миром всего. Мы хотим быть как миром, мы хотим похожи на мира. Мы хотим одеваться как мир. Мы хотим говорить как мир говорит. Ой-ой-ой, помоги нам, Иисус. Это не твои сверстники, это не твоя родина, это не твои люди. Ты принадлежишь другой категории людей. Смотрите на горное. Смотрите на горное. Смотрите на горное. Взирая на Иисуса, на совершителя, начальника и совершителя нашей веры. К Римлянам, 12 глава, 1-2 стихи. Бог здесь нас предупреждает. Римлянам, 12:1-2. Итак, умоляю вас, братья, милосердием Божьим, представьте тела ваши, жертву живую, святую, благоугодную Богу, для разумного служения вашего. И не сообразуйтесь с веком этим, но преобразуйтесь обновлением ума вашего, чтобы вам познавать, что есть воля Божья, благая, угодная и совершенная. Бог говорит здесь, не сообразуйтесь с веком этим. Не сообщайтесь, не сотрудничайте, не входите в игры с ними. Смотри твои отношения с миром. Не позволь мир торгаться твое сердце. Не позволь миру держать, хватывать твою душу. Не стоит. Но мир проходит, и все то, что в мире. Против этого мы призваны воевать. Против этого мы призваны сражать. Против того, чтобы мир этот не овладел нами. Третий враг, который у нас есть, кроме сатаны, и после мира сего, следующий враг, который у тебя и у меня есть, это самый сильный враг. Самый противный враг. Самый близкий, самый любимый, да, может быть любимый даже. Может быть даже любимый враг. Мы влюбились так сильно в этот враг, что мы даже уже не познали, что это наш враг, против кого мы должны воевать. Это враг, против кого ты призван воевать, который есть самый сильный из них, и строг, есть ты. Опечалились. Третий враг, самый сильный враг,
jest twoja plot. Nie ty na samym dele, ty jest duch, no w domu, który ty żywiesz, jest twoja tela, ile twoja plot. Это самый сильный враг. Против кого ты призван воевать. Братья и сестры, как победить этот враг? Вы помните историю этого брата Павла? Я хочу делать одно, а я делаю другое. То, что я желаю делать одно, а моя плоть делает другое. Аминь. К Римлянам 7 глава, да? 8, не 7, вы что? 7 глава. Дьявол не силен, как сильна ваша плоть. Римлянам 7 глава, вы видите, как Павел говорит об этом. Но, братья и сестры, ты можешь что-то делать с своей плотью, и ты должен победить эту против этого врага. Ты призван воевать, быть воином не против людей, еще раз повторяю, но против желания твоей плоти. Вот это есть война, битва, к которому мы призваны. Вот это есть сражение, к которому мы призваны. Воевать против желания плоти. Кто-то думает, что он может изгонять дела плоти. Изгоняют духа раздражения, допустим. Анализма. Они просто теряют свое время. Мы не призваны изгонять плоть. Да, когда люди приходят к Богу, может быть, они пили, они все это делали под влиянием сатаны, но когда они приходят к Богу, Бог освобождает, или мы молимся за освобождение, но после этого человек сам должен стоять. Вы обнаруживаете, что вы уже перестали, вам не хочется курить, или пить, или колоться, может быть, год, а потом искушение начнет приходить все равно, если вы будете приближаться к этому. Дальше, после того, как Бог уже освободил вас, вам надо стоять в свободе сами, вам надо противостоять плоть, вам надо противостоять желание плоти. И вы знаете, что нужно делать с плотью? Это нужно противостоять дьяволу, но то, что нужно делать с плотью, это нужно распять плоть. Вы знаете? Что нужно делать с плотью? Нужно распять плоть. Иисус, который умер и воскрес. Помните эту проповедь? И смерть Иисуса является смерть для твоей плоти. Ты должен умереть. Пограби его. И твое тело. Тогда, когда искушения, чувства разные приходят, тогда ты говоришь, ага, я умер. Умерший человек не реагирует. Больше. Он даже не чувствует ничего. Все, я умер. Плоть нужно распять. Если ты не распнешь плоть, она затащит тебя до ада. Так что либо ты, либо плоть твоя. Галатам 5 глава. Может быть, есть люди, которые еще не знают, что обозначает плоть. Это когда ты знаешь, что что-то неправильно, но твоя плоть хочет это делать. Тебе хочется это делать. Для этого тебе надо распенять твою плоть. Давайте посмотрим, которые дела дьявола. Дела плоти, извините. 16 стиха, 5 главы Галатам. 16 стиха. Я говорю, поступайте по духу, и вы не будете исполнять вожделение плоти. Бог говорит, что мы не будем исполнять вожделение плоти, потому что Он не хочет, чтобы мы исполняли желание плоти. 17 стих. Ибо плоть желает противного духу, а дух противного плоти. Они друг другу противятся. Так что вы не делаете то, что хотели бы. Если же вы духом водитесь, то вы не под законом. 19 стих. Дела плоти известны. Они суть прелюбодеяния, блуд, нечистота, непотребство, идолослужение, волшебство, вражда, ссоры, зависть, гнев, распри, разногласия, соблазны, ереси.
Послушайте, Библия здесь говорит, что эти все есть дела плоти. Это плоть очень прелюбодействовать. Это плоть очень заниматься ересом. Это плоть не только не дьявол тут. Конечно, вы можете это начинать делать, и дьявол, вы можете пригласить дьявола. И дьявол может воспользоваться в ситуации. И насидеть на вас. Но в принципе это есть дела плоти. И вы должны просто поставить себе дисциплину. Вы должны просто дисциплинировать себя. Вы можете отказаться от этих вещей. Вам не надо освобождение. Вам не надо, чтобы вы знали без освобождения. Это вам надо просто распространять плоть. Амен. Ненависть, убийство, пьянство, бесчинство и тому подобное. Предваряю вас, как и прежде предварял, что поступающие так Царство Божие не наследуют. Вражда, даже ссоры, гнев, такие вещи, поступающие так Царство Божие не наследуют. Что бы он не был, я, ты. Поэтому это плоть, самый страшный враг. Слышите? Поэтому нам надо просто смирить его до конечного. Просто убить эту плоть. Просто распять эту плоть. Поэтому очень многие верующие часто постятся. Когда ты постишься, плоть теряет свою силу. Если ты плоть еще имеет власть над тобой. Амин. Но в принципе, основные оружия, которые у нас есть, работают тоже против плоти. Имя Иисуса Христа, кровь Иисуса, и Слово Божие, и Дух Святой, молиться в Духе, бить в Духе. Если ты будешь ходить в Духе, ты можешь отказаться от дела плоти, от делания плоти. Есть некоторые люди, которые живут в основном потому, что им очень делать, плоть желает, подсказывает, руководит их. В основном так весь мир живет. Ну, люди в миру живут. Правда? Это потому, что они не возрождены, они не знают, что их личность, Дух Святой, их Дух, есть их настоящий человек. И когда мы не созданы, понимаете, Бог не создал нас, чтобы мы жили по чувствам, потому что быть водимы по плоти. Знаете почему? Потому что есть что-то другое, кого Бог создал, есть что-то другое, кого Бог создал, чтобы быть водимым по плоти, желание плоти. Это животные. Он дал им инстинкт. Он не дал им духа. И они не размышляют, что правильно, что неправильно. У них нет совести. Они делают только, что инстинкт, что чувства желают делать. Амин? Но кто из вас знает, что он не живот из вас? Не животный из вас. Есть такое. Если бы вы были от обезьяна, вы бы были похожи на него. У него нету духа, у него нету Духа Святого, у него нету это самое. Поэтому он живет по инстинктам, что куша. О, банана ищи. Но ты не такой человек. Ты можешь дисциплинировать себя, потому что ты можешь поставить плод под тобой. Амин. Мы созданы по образу Божьему, поэтому мы знаем, что правильно, что неправильно. Мы имеем совесть. Поэтому мы можем просто жить по плоти, по желанию плоти, как животные. Мы не животные. Поэтому люди насилуют людей на улице. Потому что они не могут справляться с плотью. Очень с девушками или с мужчинами и налетают. И совершают преступления таким образом. Потому что не могут контролировать себя. То же самое люди, которые занимаются блудом, муж ушел, куч другой женщина, или наоборот, молодые люди еще не женаты, и начинают спать вместе. Это блуд, это нечистота, это потому что плод, они не могут контролировать плод. Но ты, как христианин, ты искуплен для того, чтобы одержать победу над плотью. Поэтому мы призваны быть воинами Иисуса Христа. Война наша состоится не в том, чтобы драться с дьяволом, а в том, чтобы одержать победу над желаниями плоти. Кто-нибудь слушает меня сегодня? Вот, поэтому я добрый воин, потому что я верую, побеждаю, усмиряю свою плоть. Верую. Поэтому Павел говорит во второй послании Петра, второе послание Тимофею 4:12.
это 12. Веру сохранил. Потому что он говорит, добрым подвигом подвязался. На добрый подвиг веры. Аминь. Наше сражение — это сражение веры. Верою я дисциплинирую. Алло. Верою я дисциплинирую себя. Я распыняю свою плоть. Это есть наша битва, как войны. Скажите со мной, я воин Христов. Я не воюю против правительства. Я не воюю против Кушмы. Я не воюю против сатаны. Я побеждаю сатану. Воюю против желания мира сего. Я воюю против желания мира сего. Я воюю против суеты. Против контроля от мира сего надо мной. Воюю против желания плоти моей. Усмиряю свою плоть. Порабощаю свое тело. Чтобы они не овладели мной. Поэтому я воин Христов. Вы должны понять эту суть. Суть в том, что мы сражаем остаться чистым в духе, побеждая врага. Самый страшный враг — это плоть и желание плоти. Мир и суета мира сего. Хотение мира и дьявол, он уже поражен. Давайте посмотрим, как Павел побеждает дьявола. Как он побеждает свою плоть. 1 Коринфянам 9, 15. 1 Коринфянам 9, 25. Извините, не 15, а 25. Первое послание Коринфянам 9, 25. И говорит, ошится. Мало что ошится. Много чего ошится, брат. Поэтому тебе надо умирать прежде. Когда ты мертв, тогда не ошится ничего. Много чего ошится. Но если мы будем гоняться по всем тем, то что ошится, дорогой, мы себя не найдем места здесь на земле вообще. 25 стиха, 1 Коринфянам, 9 глава. Все подвижники воздержаются от всего, те для получения венца тленного, а мы не тленного. И потому я бегу не так, как на неверное. Бьюсь не так, чтобы только бить воздух, но смираю и порабощаю тело мое, дабы проповедуя другим, самому не остаться недостойным. Знаешь, что Павел делает? Павел чудесный муж Божий, муж веры, сильный в духе. Знаете? Не важно, насколько ты сильный, ты силен, если ты не можешь укротить свою плоть, ты дешевый добыча для дьявола. Вообще-то, ты сам себе ты просто сам себе посылаешь в ускоренный ад. Знаешь, что Павел говорит? Он говорит, я не хочу проповедовать другим и сам быть низверган. Да, те, кому ты проповедовал, они пойдут на небо, а ты будешь мучиться с дьяволом. Только лишь потому, что ты не мог усмирять свою плоть. Да, есть некоторые люди, которые сражаются с плотью, они не могут, потому что они уже допустили дьявола, чтобы дьявол помешался в этом. В таком случае, действительно, надо просто запретить дьявола, но вы сами можете это делать. То дьявол, я разрушаю твою силу, я беру власть над тобой, и оставь меня, отойди от меня. И тогда вы принимаете решение не жить таким образом больше, не поступать таким образом больше, и вы начнете одеть свободы и победы опять. Аминь. Но поймите, нужно усмирять плоть. Тело, я усмиряю тело мое. Я усмиряю, это я. Моя личность, мой внутренний человек усмиряет вот это.
Самый страшный враг – это кто? Это не дьявол, это моя плоть. Мое тело. Вот против чего мы воюем. Братья и сестры, кто-нибудь дошло до вас сегодня? Так что, когда мы говорим, мы воины Христовы, что мы имеем в виду? Что мы имеем в виду, когда мы говорим, мы воины Христовы? А? Что? Аминь. Смиряем плоть, отрекаемся от дьявола, от мира и побеждаем дьявола. Да, мы просто ходим над ним, мы просто побеждаем дьявола, но настоящее сражение предстоит, но с моей плотью, но с миром, который окружает меня. Если вы сможете одержать победу в этих сферах, вы будете воинами, добрыми воинами Христа, кому Иисус скажет однажды: войди в дом покоя твоего, отца твоего. Преклоните вашу голову, давайте будем молиться. Поговори с Богом об услышанном. Проси у него освобождения, проси у него силу и власть господства над твоей плотью, отказываться от мира и от увлечения мира сего. Господь, во имя Иисуса, мы просим, открой наши духовные глаза, реальности духовной брани, чтобы мы могли знать, куда